Всем доброго времени суток. Сегодня я с вами поделюсь рецептом народной медицины. У меня приболела дочка, температуры нет, но сильный кашель. Таблеточки мы пьем, но как бы кашель не проходит. Сегодня заварим ей чай из корней крапивы. Этот рецепт лет 10 назад нам давала соседка, когда болела сильно мама. Анализы были все хорошие. Тоже был очень сильный кашель. В общем, этим рецептом наша семья уже пользуется давно. Вот меня сегодня не было, мама нам накопала уже крапивки. Тут у меня вон помощник стоит в прихожей, намурлыкивает. Так что сейчас еще хорошенечко помою, нарежу и в чайничек будем заваривать чай лечебный от кашля. Так, ребята, корешочки я хорошенечко промыла, обсушила немножко. Сейчас я их порежу и отправлю в заварничок. Вот корешочки уже в заварничке. Сейчас заливаем все это кипятком. Заливаем наши корешочки кипяточком. Закроем крышечкой. Окутаем. И дадим настояться. Этот чаек дочка будет пить на ночь. И завтра утром. Пускай стоит, теперь настаивается. Когда настоится, тут часик, может быть, она сейчас делает уроки, а на ночь будет принимать. Будет этот чай пить хотя бы дня 3-4, чтобы прошел кашель. Вот все тут у нас маленечко заварилось, настоялось. Получился вот такой вот отварчик. Скажу сразу, на вкус не очень приятный. Можно пить с песочком, можно без песочка. Вот дочка будет несколько дней у меня пить. Вкус у отвара корней крапивы такой маленько земельный. Ну, не очень, сразу скажу, не очень приятно. Ну, какие лекарства бывают приятные? Наверное, только мед. Ну, кто хочет, может для пущего эффекта добавить меда. Но с медом я не рискую, потому что реакция на мед может быть разная. Дочка будет пить с песочком. Вот такой вот, ребята, нехитрый рецепт. Можно, конечно, пить не 3-4 дня, а чуть побольше. Страшного ничего нет. Главное, чтобы, как говорится, кашель прошел. А бывает так, сами знаете, вроде бы и таблетки все выпили, и лекарства все дома перепили, и уколы перекололи, а кашель как был, так и есть. Ну вот это помогает. Всем спасибо за просмотр, всем пока-пока. В следующий раз поделюсь с вами еще рецептом сиропа от кашля. Тоже в домашних условиях будет готовиться. Очень простой рецепт. У всех это дома есть и очень эффективный. И еще раз всем крепкого здоровья, не болейте и всем пока-пока.